Каждый свой день я проводил на войне, видел жестокость и страшные события. Но даже они не охватывали меня такой паникой. Как момент, когда ты лайкнула мою фото, и меня до сих пор не верится, что у меня вышло зацепить тебя харизмы в кружочке телеграма. С тех пор в моей голове была лишь Катя, которая перевоплотилась в тому ⁇ Девушка загадка ⁇ Маленькая моя, благодаря тебе, ноябрь теперь мой любимый месяц. Мне нравится получать с тобой новый опыт жизни, чувствовать адреналин на квадроциклах, мечтать прыгнуть с моста и при этом выжить. Твоя искренняя радость вызывает у меня желание делаться новые сюрпризы. И даже когда-то ты она составлял список с твоими мечтами, чтобы все их воплотить. Ради тебя я сбегал счастья, не думая о последствиях. Единственная мысль – поскорее к любимой. тебя так сильно. Ты вызываешь у меня восторг и самые нежные чувства. Вижу тебя матерью своих детей. Я засыпаю с этой мыслью и просыпаюсь. Представляю, в старости мы будем ходить в ресторанчике в Испании. Я буду держать тебя за руку и шептать на ухо. Моя маленькая. Люблю твой взгляд, улыбку, голос. Ты моя вселенная моменты сложности, когда кажется, что дошел до самого края, я вспоминаю о тебе. Это дает силы идти дальше. Хочу каждую секунду своей жизни посвятить тебе. Ты моя светлая, которая надыхает жить в цей час. Я хочу почувствовать цей смак життя разом с тобой. кохана. Моя рука и сердце належить только тебе. Ты будешь моей дружиной. Маленькая, я не стал это с первого нашего поцелуя. Держи. Ты будешь моей женой? Я знала, что Дима готовит какой-то сюрприз, но я думала, что он явно будет не в Киеве и явно не такой это точно. Я просто в шоке. только что прыгал как маленький ребенок, я не знал, кажется, как выйти, меня полностью пересушило. И я ужасно боялся, я не знал, что сказать. Я очень рад, что ты мне сказала. это.